Так, значит, автомобиль Kia Sorento 2004 года, 140 лошадок. Ну, изначально машина разобрана для замены турбины, но в последнее время перед заменой турбины появился звук. Таке чувство, что что-то оборвало, и машина работала очень-очень громко. Вскрыл крышку клапанов. Долго искали, но была все-таки найдена проблема. На самом деле разгатила гидрокомпенсатор. Здесь вот он видно даже по стели вот распредвала, что не использовалось. Гидрокомпенсатор там внутри разваленный весь. В дальнейшем будет заменено. Снято видео для замены гидрокомпенсаторов. Ну так, в принципе, вроде все остальные цели. Но все равно меняться будут всі. 16 гідрокомпенсаторів. Подивимося, які себе рокера. Так що, от такі діла. Всім пока.